волнует, какая смерть его распространяет, и воцаревит от серебров. Фу! Название-то какое! Ой! Я хоть бабьяга, а все ж таки женщина. Купите, купите! Все жанетки ваши в лесу будут. И что, библиями перед вами ладиться будут? А мне хоть и 300 лет от роду. Я не то, что женихов лесу. А библиями-то никаких не беда. Вот сижу, мажусь, мажусь. И ни одного жениха. У меня к тебе дело, Ягуденька. Так, значит, так. Денька я тебе не дам. Мне еще мама говорила. Деньга дашь, друга потеряешь. Ну, каких денег? Вот зачем мне деньги? А я откуда? Я знаю. Может, ты на этот курорт забрался. Может, тебе на купальник не хватает. Чего я на тебе курортов не видал? Я же... Ты что приходил, так? Жениться на тебе хотел. Ой, и ча-ча, и не слышу. Руку и сердце хотел предложить. Ну, говори, что бы хотел. А теперь, душа девица, на тебе хочу жениться. Ну, скорее отвечай. Ой, что-то спину сдрало. Конечно, конечно, Леша, я ваша навек. Подарок. Какой еще подарок? Ну как какой? Колечко с брюлика. Да я думал, Дед Мороза запугаем, мешок подарка не отберем, вот тебе и брюлик. Я брюлик хочу! Я брюлик хочу! Ну не плачь! Брюлик, так брюлик! Вот такой принесу! Сейчас я им устрою праздник, всем сердца заморожу. Настанет вечная мерзлота и холод. Это я себе праздник устрою. А я кто? И холод, и лед, иди, испорт всем праздник. А как мне это сделать? Все, что тебе нужно, прикоснуться к человеку, и он станет злым. Тогда наступит холод и вечная мерзлота. Ты меня понял? Слушаюсь и повинуюсь. Ягуденька, смотри, какой я тебе подарок принес. Точнее, привел. Батюшки, красивущий-то какой, а блестящий-то какой. Ай, ну ща я тебя примерю. Что значит примерю? Смотри, какой ты для уголечка можешь сделать. Ой, не точно, вся лягушки на болоте от зависти позеленею. А я тебя лучше на шее носить буду. Ты чего, старая? Мухомора побилась! А ты что такое говорить-то? Ты кого старухой назвал? Сейчас я тебе покажу! Так, стоп, пень трухлявый! Я гений! Злой гений! Я хочу испортить всем праздник! А тут вижу сюси-пуси развели! Фу! Телячьи нежности! Да мы легко можем новогодние праздники испортить. Дед Мороз от баранью рот крутит. Вот я вижу, теперь мне к вам. А ты-то кто? Я круче Деда Мороза. Хочу испортить все мне праздник. Ой, чё-то я в этом сомневаюсь. А у вас сердце
нас злодейское сердце. А хотите, чтоб оно еще злее было? Смотри. А ну, руки прочь! Раз, два, три, армия злодеев впереди! Какое все блестящее! Лешенька, пойдем подарки упаковывать в праздник! Эй, стоп! Какие подарки? Ты-то ладно, бабайга! Какие подарки? А что значит украсть? Красть нехорошо! Ты что, Олег, никуда дремал, что ли? Что минус на минус? Плюс получается! А что такое плюс? В школу ходить надо было. Что, Лешенька, пойдем подарки заворачивать. Математический закон. Минус на минус плюс получается. Что же мне делать? Что же она со мной сделает? Побегу к королеве. Может, и ничего ей не сделать. Госпожа, госпожа! Докладывай. Я надеюсь, у тебя хорошая новость. Ну, как сказать? Вот Леша и Бабайга добрыми стали. Подарки детям заворачивают. Это хорошая новость? Что? Это хорошая новость? Так и я так думаю, что хорошая. Да я тебя сейчас в лужу превращу. Госпожа, пощадите меня. Дайте мне еще один шанс. Пусть ваш ледяной ум какой-нибудь злобный план придумает. Мой ледяной ум? Так, ну ладно, стекляшка бесполезная, дам тебе еще один шанс. Жду ваших злобных указаний. Чтобы испортить всем праздник и заморозить сердца, нужно Деда Мороза остановить, его сердце заморозит. Ты меня понял? Понял, понял, ваша злобность. А вдруг не получится? А вдруг какие они пойдет подарки заворачивать, как эти, Сюси-Пуси? Он хоть и зовется Дед Мороз, а сердце у него доброе. Ты, доброе сердце, можешь заморозить хотя бы на время. Дети перестанут верить в чудо, и вот тогда наступит вечная-вечная мерзлота. Смотри, не ошибись. Здравствуйте, дети и взрослые! С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю! Не чихать и не болеть, здоровье крепкое иметь! А вы кто? Из каких краев? Как кто? Я же Дед Мороз. Мазай? А зай ты где? Ой, мешочек! А может, в мешке? Ничего себе! Первый раз такое вижу! Я же Дед Мороз! Дед Мороз! Дедушка Мороз! Так ты на мне и нужен! Отцепись от меня, вредный мальчишка! Я вредный! А ты вредный дед! Пойдем вместе, Шали, у детей подарки отнимать! Хорошая идейка! Куба-то у меня какая-то старомодная и борода длинная. Я пойду, имидж поменяю. Амелька, хорошо, прям-таки петь научиться. Точно, Ягусенька, а подарки нам от Деда Мороза будут? Я, конечно, буду, мы ж хорошие. Да я галстук одел, который ты мне подарила. Да я не тебе. Ты на него посмотри. Это что это с тобой случилось? Тебе что, обокрали? А подарки где? Это тебя обокрали. Мозги у тебя украли. О, старые приятели. Да какие мы тебе приятели?
Да уж точно нам с вами не по пути! Это... что это? Это его сосулька! Дед Мороза-то вообще превратила в сосулище! Ой, что не стало? Вот, нужно правильно его спасать, нужно эту снегу позвать. Давайте. Снегурочка! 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 Слышу! Вы что так кричите? Разве я опоздала? А, это опять леший. С Бабой-Ягой я встречаю. Вот дедушка придет и будете знать. Ой, именно я, ты не надейся его. Стекляшка-то в сосульку дед превратила. Беседка! Я такой классный. Что я там еще должен сделать-то, чтобы было круто? Ну, бей себе! Корободы водить себе. Это вот это, что ли? Маленькой елочке холодно. Ну ты, скукотища. Слушай, а давай по-другому. Маленькой елочке холодно зимой. Из лесу елочку взяли мы домой. Бусы повесили, дали в хоровод. Весело, весело, встретим Новый год. Вот тебе за праздники-то! Даже мы так не чудили. Какой еще хоровод? Дрынь-дрынь! Надо это исправлять. Я крут? Крут! Круче тебя нет! Что там я еще что-то делать должен? Ну, с ребятней поиграть. Вот, ты и поиграй, я пока бицухи подкачаю. Слушай, а давай водой всех обольем? Вот смеху-то будет. Держи. Ой, это круто? Круче. Круто-круто. Круче не бывает. Пли. Вперед на сугробы. Мистер Крутой, ух, я тебе задам! Лучше? Как это дело поправимое? Нам нужен новогодний снегопад! Я такой крутой! Что там еще можно сделать, чтобы было круто? Ну, елочка гори! Это можно? А, сейчас? Сейчас все будет круто! Детрички! Эй, дети, смотрите, мы забрали! А ну, стоять! Спички детям, не игрушки! Ах ты, противная девчонка! Хочешь нам праздник испортить? Я такой крутой! Вы что, моему крутому веселью помешать решили, что ли, да? Я тебе сейчас как заколдую, а я и вам заколдую, снова вредными станете. А я и так вредную. Смотрите, у меня есть. Дай угости ребенка. Я дам. А он попросил меня шарик. Дай шарик. Нет. Ребенка каждый обидеть может. Отцепись от меня, вредная девчонка. Что происходит? Я таю? Нет, просто ты стал добрым. Твое сердце оттаяло. Я не понял. А я-то почему так вырядился? И мешок-то мой где? Пойду. Это твои проделки, старая. Ой, что это он такое говорит? Да если бы не мы, ты до сих пор в май выходи. Вот всегда так. Да, дедушка, если б не они, уж не знаю, что и было бы. Мешок-то мой где? Пойду посмотрю. Что же она сейчас со мной сделает? А ну молчать всем! Вы что это тут устроили? Веселье? А ну отставить! А ты
ты, бесполезная стекляшка, злой гений, бездарность! Я тебе сейчас в лужу превращу! Бежим, Белогон, спасай! Ах, что происходит? Какое все красивое, какое все волшебное! Что со мной? Ваше сердце стало добрым. Иди, маленький, ничего на тебя уже не сделает. Снежная королева стала доброй. Вот, мужичок, поздравляй. Пусть сказка заглянет сегодня в окошко. На утро под елкой пусть будет мечта. С Новым годом тебя, моя милая крошка. В сердечке пусть будет всегда доброта. Мне так хорошо, что хочется петь. Дедушка, смотри, сколько гостей пришло. Давай их песни поздравим. Don't need you.